Привет. Похоже, ты времени не теряешь. На твоем месте я бы гоняла по ночам. Тебе не видать дорогих деталей, пока имя не на слуху. Ты свою тачку прокачиваешь? Да, подход у тебя серьезный. Иначе меня бы здесь не было. Одиночек в лигу не принимают, так что у тебя проблема. Кажется, не только у меня. Об этом я и хотела поговорить. Мы можем помочь друг другу, стать командой. Вряд ли у тебя есть предложение получше. Не угадала. Да ладно. Ну хватит тебе, что скажешь? Что я в деле? Круто! Если хотим, чтобы в лиге нас заметили, надо устроить гонку против другой команды. Помнишь Кенни? Который нас в первую ночь задирал? Его команде, лихачам, давно пора надрать зад. Я поговорю с теми, кто может организовать гонку, а ты заслужи право в ней участвовать. Получи приглашение, и мы заявим о себе. Декс. Привет. Я провожу тренировочную гонку. Интересно? Да, пришли детали. Сейчас и пришлю. Надеюсь, увидимся в центре. Пока. Наслаждаюсь передышкой. О, класс! Слушай, приезжие думают, что в Палм-Сити только деловой центр да пляж. Но тут есть на что посмотреть. Притормози, насладись видом, поднимись на холмы. Можно жить здесь годами и все время открывать что-то новое. Не зацикливайся на перемещении с точки А в точку Б. Перебери весь алфавит. Ладно. Ты как? Да, порядок. Хотел узнать, не обижает ли тебя твоя тачка. Все, больше не лезу. Отдыхай, смотри город. До встречи. Привет, Дакс. Рад тебя видеть. Я покажу дорогу до трассы. Рули следом. Дальше налево. Сегодня без Лукаса, да? Ясно. Направо. Мы росли на дорогах. Лукас и я ровесники. Только сразу видно, что его кубинский зад коды точно сильнее потрепали. Что?
Трасса, на которую мы едем, та самая, где мы когда-то учились гонкам. Думаю, это что-то вроде водоочистной станции. Там раньше воняло, как на болотах, но из-за этого было даже лучше. Воздух был отвратительным, зато дороги пустыми. Лукаса как-то чуть не занесло в дрифте прямо в резервуар для сточных вод. Не бойся, там потом построили крышу. Скоро направо. Теперь я провожу на этой трассе свои гонки для неместных, чтобы вы не позорились на шоу-даун. Покажешь класс, и я маленько поколдую, чтобы прокачать твою тачку до уровня шоу-даун. Все это звучит неплохо. Направо. Мы на месте. Покажи, что умеешь. Следуй за мной! Или обгоняй и веди! Ну все, пора работать локтями! Так легко меня не скинуть! Я за тобой! Я не люблю проигрывать. Люблю попадаться. Тебя этому Лукас учил? Он тоже выделывал такое в нашем детстве. Приходи сюда еще. Yeah, you know what?
Почему ты не на гонке? Откуда ты? Может, на гонке? Голос спокойный. Просто решил отдохнуть. Хватит! Ты что, в этом городе из-за погоды? Давай за дело! Никогда не пропускай гонки! Вы с Лукасом точно родственники? Представь себе, мне от отца досталась тяга к скорости, а Лукасу – гаечные ключи. Уверен, воздушный фильтр он меняет быстро. Ага, это он и во сне может, что хорошо, ведь это так скучно. Не давай ему себя сдерживать. Не буду. Хорошо, теперь гони! Watch, you got his shit together, he a business owner. Pop the tag, shot the dash, out of brag. The wise said don't fit, I ain't even take it back. Hell, I'm sure he can do what I had. But he ain't never bought a bitch, we took the cowboy jack. Hey, big bands on the drum line. I just let the money talk, don't make a punchline. I like the sunshine, so I said, if you buy the bag, I'm a superman. 100 bags. Как же я рад, что это не я там ношусь.